как на катере. И в отпуск не надо. На море. Слушай, прикольно так смотрится. Главное не забыть и вовремя затормозить. И еще и не заглохнуть, главное. Красота. Остров. Еще было. Давно такой погодки не было. Собирается ехать машину смотреть. Да. Сейчас вообще классно продавать машину. За таким ливнем. Ой-ой-ой. Это еще, слышишь, а там еще жестче будет. Все, вода в ту сторону стирает, а асфальт пойдем туда. О, пизда. Это мы еще по краешку едем.